Я давно хотел рассказать эту историю, но забыл о ней до недавнего инцидента. Я считаю, что нужно начать с предыстории, чтобы все было понятно. Когда мне было еще 13 или 14, я уже не помню, мои родители уехали на дачу, в свой единственный выходной. Вот надо им вставать с самого утра и тащиться на автобус, чтобы поскорее прополоть грядки. Но я остался один в квартире, так как от меня меньше толку было, только деньги на автобус тратить зря. Обычно это не беспокоит меня. День пролетел незаметно, и так как родители вернутся уже следующим днем, мне не хотелось просто ложиться спать и пропускать эти часы одиночества. Сделав себе чай, я сел за компьютер и, посмотрев более чем с десяток видео на ютубе, я начал чувствовать себя неуютно. Просто к тому времени, когда я закончил смотреть видео, часы показывали 2:30 ночи. Так как я еще так долго не засиживался, я решил лечь спать. Когда компьютер был выключен, а наушники висели на мониторе, мое сердце ушло в пятки. Внезапный стук в дверь ввел меня в ступор. Ведь кто может стучать ко мне в дверь в столь позднее время? Вскоре страх сменился любопытством, и мне захотелось посмотреть, кто это там стучит. Только была одна проблема. У нас в квартире стояла дверь без глазка. Я решил посмотреть в отверстие для ключа. Медленно подойдя к двери, стуки прекратились. Посмотрев в скважину и никого не обнаружив, я решил открыть дверь и посмотреть. Но когда я открыл дверь и никого не увидел, меня охватило странное чувство. Решив проверить еще раз, чтобы удостовериться, что это просто моя фантазия или шум за окном, я спросил: «Есть кто-нибудь?» Никто не ответил. Когда я хотел закрыть дверь, словно из темноты верхнего этажа что-то стремительно ринулось ко мне наперерез. Я испуганно захлопнул дверь и попробовал успокоиться. Однако через короткое время стук вернулся. Теперь он прозвучал громче и более настойчиво. Сказать, что я в штаны чуть не наложил, это ничего не сказать. И вдруг перед глазами потемнело, и я потерял сознание. На утро я очнулся от взволнованного голоса матери, которая пыталась меня приподнять. Оказалось, я упал и ударился о дверную ручку головой. В тот же день я все рассказал родителям о минувшей ночи, но они сказали, что у меня просто бурное воображение. Вскоре рутинные дела затмили собой этот инцидент, и я позабыл о нем до недавнего времени. Дело в том, что когда я решил устроить себе ночной марафон фильмов ужасов, я услышал в свою дверь до боли знакомый звук. Он напомнил мне о старых воспоминаниях. Убавив звук на телевизоре, я медленно направился к входной двери и посмотрел в глазок. За дверью я увидел мужчину, который не скрывал своего присутствия и в то же время постукивал в мою дверь. Он выглядел как оживший труп, тощий, высокий, бледный, с большими черными глазами. Вроде он перестал стучаться в дверь, но он все еще стоит и ждет, чтобы я открыл ему дверь. А я ничего не могу сделать. Он смотрит в глазок. Я слышу, как он начал ковырять замочную скважину. Я взял из ящика с инструментами большой гаечный ключ и заперся в ванной. Эту историю я пишу в заметках своего телефона, который вот-вот разрядится, пока нечто уже бродит по моей квартире в поиске меня. Оно уже догадалось, что я в ванной, пытается выломать дверь. Надеюсь, со мной все будет
хорошо.